Мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО. Если НАТО захочет повоевать с нами, давайте уже. Уже прямо у нас кулаки чешутся. Давайте уже. Раз, давайте уже. Два. Я старалась, вы слышали? Хорошо, что я не в прямом эфире.